Тяжело сидеть на подушке. Guys, у меня все nice. Hey, guys, у меня... Всем привет, друзья, с вами я, и вы на канале Ветер и Заноза. Every single day, I'm gonna make something great. Видео. Мне кажется, то, что наши видео будут выходить раз в неделю или 2 раза в неделю. Это будем смотреть по обстоятельствам, с тем условием, то, что мы учимся. Канал будут периодически вести и я, это Хомик Елизавета, и мой друг Никита Горбунов. Какие видео будут выходить? Видео будут выходить DIY, челленджи, влоги, летсплей и так далее. Наш канал очень разновидный. Ты можешь помолчать чуть-чуть? Every single day, I'm gonna make something great. Всем пока. Ссылочку в описании я оставлю на наши страницы ВКонтакте.